Ну, погоди, выпуск 7. Ласково плещется море, дует свежий ветерок, а по набережной гордо шагает волк, настоящий морской волк. А что это такое? На борт белоснежного теплохода поднимаются пассажиры, а среди них, кто бы вы думали, заяц. Подскочил волк, подхватил зайчика на руки и вверх по трапу. Вот, пожалуйста, товарищ боцман, мой билет. Поглядел боцман, а билет-то детский. Ребенка зайчика пропустил, а безбилетного пассажира развернул и отправил обратно. Лежит волк, размышляет, как ему на палубу корабля пробраться. А вверх по трапу уже поднимается большая слониха с маленькой собачонкой. Отстегнул волку собачке ошейник и нацепил его на себя. Бежит следом за своей хозяйкой. Гав, гав, это я, собачка-волкодавка. Пока предъявляла слониха свой билет, рванулся волк в сторону и был таков. Прямо на палубе лежат большие железные чушки. Спрятался за них волк, затаился. Тут опустился на подъемном кране большой магнит. Поднял вверх железные чушки, а заодно и волка присосал за металлическую пряжку. Перенес кран с корабля железный груз и на землю опустил. Опять волк ни с чем остался. А пароход погудел на прощание и отплыл в дальнее плавание. Кинулся волк на морской яхте вдогонку за зайцем. Дует изо всех сил в паруса, холоду прибавляет. 5 минут догнал корабль. Смотрит, боцман идет, подхватил швабру, палубу моют. Улыбнулся боцман, молодец, Юнга, старается. Только боцман отошел, кинулся волк рыскать по каютам, зайца искать. Вот он, зайчик, лежит, посапывает, ничего не подозревает. Тут сверкнула молния, ударил гром, началась качка. Протянул волк лапы к зайцу, а корабль накренился, чемодан зайчий сорвался с полки и свалился прямо на волка. Мчится волк по палубе, а чемодан, как бешеный, следом за ним несется. Летел волк на самую высокую мачту. Ну, чемодан, погоди. Кончилась буря, выглянуло солнышко. Вышел на палубу отдохнувший заяц свежим воздухом подышать. А волк тихо съехал с мачты и приоткрыл крышку люка. Сделал заяц шаг и свалился прямо в трюм. Обрадованный волк следом за ним. Стоит в трюме тьма кромешная, ничего не видно. Зажег волк карманный фонарик, шарит им по стенам, зайца выискивает. А находчивый зайчик поднял лапы, и в луче фонаря стали на стене тени появляться. Увидел волк какую-то жуткую рожу. Не то зверь, не то рыба, не то привидение. Заорал волк от ужаса и запустил фонарем в страшное чудище. Просвистел в воздухе фонарь, пробил дырку в борту. В трюм вода хлынула, кинулся волк к пробоине, закрыл ее телом. Когда такая беда, тут уж не до вражды, работают вместе волк и заяц, пробоину закрывают. Быстро закрыли пробоину, еще быстрее откачали помпы воду из трюма. Присели отдохнуть рядом. Заяц волка морковкой угощает, волк зайца трубочкой с табаком. Поднялись вдвоем на палубу, гуляют под ручку, как закадычные друзья. За
Замечтался заяц и наступил ногой на широкую волчью штанину. Крякнул волк от обиды, но сдержался. Развернулись, опять пошли. Опять размечтался зайчик и на вторую штанину наступил. Волк от такого нахальства даже онемел, слова сказать не может. Рванул на груди морскую тельняшку. Ну, заяц, погоди! Конец.